Да, отлично, окей, хорошо. Итак, у нас сегодня будет не совсем классическая встреча вебинар, у нас будет, если можно так сказать, вебинар в режиме реального времени, реалити-вебинар. Это означает, что вы, как и участники моих тренингов, поставите мне задачу, и я буду звонить в те компании, в которые вам необходимо что-либо продать или договориться. Если мы говорим об охоте на клиента, то сегодня мы построим работу таким образом. Примерно 30 минут будет идти вебинар, после этого я оставлю 15 минут на ответ на вопросы, и после этого вебинар закончится, я сделаю некоторые объявления, когда в каких городах я буду проводить открытые мероприятия. Поэтому слышно, да, и слышно, видно. Поэтому, коллеги, сразу же готовьте, пожалуйста, номера телефонов и названия компаний, в которых вам нужно о чем-то договориться. Сразу сейчас, на этой стадии. Потому что уже через считанные минуты мы начнем делать первые звонки. Для начала немного структуры. Вот некоторые пишут, что нет картинки и звука. Коллеги, еще раз пишите, есть ли картинка моя и звук? Все ли в порядке? Слышно ли меня и видно сейчас? Картинка и звук. И пока вы отвечаете, я продолжаю. Есть ли картинка и звук? У нас сегодня структура вебинара будет, у меня есть отлично. Из двух частей. Первое это как проходить секретарей. И второе, каким образом делать продажу клиенту. Я вам дам конкретные рабочие тексты, которые вам будут помогать в своих личных переговорах. Для начала еще раз попрошу вас написать номера телефонов и названия компаний, в которые вы хотели бы что-либо продать. Потому что именно это мы и будем делать сегодня. Пока вы это делаете, я открою свою базу. Звонки мои коллеги подготовили. И еще раз жду информацию от вас, для того, чтобы у нас был такой настоящий реалити-режим, и я мог говорить в неожиданные компании. Итак, два барьера, сначала секретари и продажи. Это называется двухшаговая модель. Немного похвастаюсь. Где-то год назад на Дальнем Востоке для компании Сбербанк России проводил тренинги в 4 регионах, это Южно-Сахалинск, Владивосток, Благовещенск и Хабаровск. И да, вместе с организаторами, партнерами. И спустя полгода мне стало известно, что Сбербанк России по Дальнему Востоку стал лидером продаж. А зависит от меня, от моих тренингов, от моей работы или нет, дело не в этом. А дело в том, что моя задача и то, что я сделал, было внедрить не одношаговую модель продаж, а двухшаговую модель продаж в один день. Объясню отличие. Коллеги, еще раз напоминаю, я жду телефонов. Одношаговая модель, это когда вы звоните секретарю и говорите: добрый день, меня зовут Владимир. Точнее, вы звоните, и человек, который первый берет трубку, снимает трубку, вы ему говорите: добрый день, меня зовут Владимир, я представляю компанию Академия BIM, мы приглашаем вас на тренинг «Драйв лидерской продажи и бренд в социальных сетях», который состоятся в самом конце июня, в середине июня, 15 и 16 числа. Насколько для вас интересно? Как думаете, что вам ответят? Скорее всего, вам ответят: не знаю, или отправьте свои сообщения на info@editdeleko.ru, или же не совсем стану с вами разговаривать. В лучшем случае вас переключат на заинтересованное лицо. Произойдет ли этот лучший случай или нет, совершенно неизвестно. По этой причине нужно запомнить одно. Секретарям никогда ничего не нужно продавать. Только лицу, принимающему решение. Коллеги, если у кого-то что-то не работает, видео будет отправлено, я включил запись. Очень надеюсь, что... ввиду безопасности кто-то пишет, что перекрыто в том, что воспроизведение онлайн-вебинаров. Ну, коллеги, ничего не могу поделать. Видео еще раз будет записано. Итак, секретарям ничего не нужно продавать. Нужно договариваться всегда только с клиентами или людьми, принимающими решения. Соответственно, если мы звоним и берет трубку секретаря, вот я приведу вам конкретный пример.
У нас в компании Comhunt есть такое направление, называется оно продвижение. Мы людям помогаем строить карьеру и договариваться о собеседовании. Ну, фактически мы продаем кандидатов, это прямые продажи, продаем кандидатов тем компаниям, которые интересны своим кандидатам. Покажу вам на примере. Например, у меня есть перед глазами таблица, вот мне ее подготовила моя коллега Анжелика, для того, чтобы я позвонил и узнал, как зовут человека, принимающего решение. Дело в том, что компания Naturfood разместила в интернете вакансию, называется директор по информационным технологиям. Есть телефон секретаря московский, 6797. Вот он телефон. Я сейчас по нему звоню. И у меня еще заметка, что 27 числа, 2 дня назад мы отправили информацию. Алло? Если вы знаете добавочку. Мы отправляли информацию, ответа пока не получили. Соответственно, моя задача это узнать, как зовут директора по персоналу, менеджера по персоналу, чтобы дальше построить диалог. Вот на таком примере я вам покажу, что же делать. Добрый день, а будьте добры, адрес ваш почтовый. Угу. Так, а индекс? Я слышал. Ага. 201, да? И фамилия инициала директора по персоналу, пожалуйста. Ну, там есть знак этого. Давайте, да. Угу. Это одна из самых простых техник, всего 9. Первая называется письмо. На мой взгляд, одна из наиболее работающих. Я понимаю, переменяю ее уже порядка 6 лет. Алло, да. Да просто письмо отправить, фамилия инициалы и все. Лебедева, инициалы. И, да? Лебедева, ну, Ирина, по-моему, да, насколько я помню? Ага, понял. И скажите, у меня почему девушка есть, она подбором занимается, ну, чтобы не Ирине звонить напрямую. Вот ее, когда я друг директора писал, она будет не нужна мне. Ну, она начальник подбора или что-то такое. Не помню. А у нее фамилия нужна вам? Да, фамилия нет, чтобы не Ирине напрямую звонить, а вопрос не сложный. Как еще раз? Кострыкина Наталья. Кострыкина Наталья, да? Угу. А как у меня должен звучить официально у Натальи Кострыкина? Помощник руководителя. Помощник директора по персоналу? Да. Нет, там другая совсем женщина, это не то. Она начальник отдела подбора персонала, по-моему так, или специалист менеджер по персоналу, но в общем она подбором занимается. Или на все направления. Она занимается сейчас. То есть она вакансии размещает, там, да, что-то? Да. Она это делает разве? Временно она сейчас. Раньше занималась Наталья горячая. Горячая, вот, наверное. А уволилась, что не так горячая, да? Нет, просто все. Ага, все понял. Ну ладно, а как Кострыкина позвонить тогда, чтобы уже не делать? Сегодня нету, может в понедельник позвонить. А сегодня вообще на работе никого нет? Нет. В департаменте персонала никого на работе нет? Нет. Ну хоть что, там возьмет трубку? Сегодня их нет, может в понедельник. Ну вот, а мне вот сегодня очень нужно. Попробуйте на отдел переключить, вдруг возьмут. На удачу. Попробуем. Давайте. Угу. А если по какому вопросу? Да это Владимир Александрович, они там должны знать. Переключать. Вот мы говорим с вами, коллеги, 3 минуты, 20 секунд, мы узнали 3 имени. Директора, помощника, или специалиста по подбору, и еще человек, который занимает должность раньше. Для того, чтобы мы сейчас могли правильно моделировать разговор. Заметьте, с секретарем мы говорили об одном, а с человеком, принимающим решение, будем говорить совсем о другом. Алло? Нет на месте. Нет на месте никого, да? Понятно. Ну а какую там добавочную, вот у Кострыкина еще что-то с собой? Через вас тут, да? Да, покажите. Ладно. Хорошо, договорились. Ладно, спасибо, хорошего дня, всего доброго. До связи, немножко.
Вот 4 минуты, и каким образом мы проходим секретарей, получая нужные имена. Это все фиксируется в таблицу, записываются должности, делаются отметки, каким образом дальше звонить, и мы продолжаем действовать. А сейчас мы попробуем выполнить ваш кейс. Я вижу здесь два телефона, кафе выбирает, кафе Дюмари, администратор выбирает директора, что будет интересно. Уважаемый участник обухов А, я не понял задачу. Кафе Дюмари, администратор выбирает за директора. Что им будет интересно. А сфера какая? О чем я должен говорить? Кого я должен, имя кого я должен узнавать? И, соответственно, кому я что должен продавать, раз уж мы говорим про продажи. Также то же самое Росбанк. Телефон я вижу, но мне нужно написать задачу. Вы в Росбанке кому хотите что предложить? А, ваш семинар. Ага, все, понял. А мой семинар Благовещенске? Я вижу, вы писали раньше, я сейчас пролистаю. А, да, Академия ГИМ. Наверное, Благовещенске. Ну что, хорошо. Давайте на примере моего семинара в городе Благовещенск попробуем переговорить. А кому предлагать? Администратору, директору? А, директора не знаем. Да, ну отлично. Директору Драйв-Лидерства мы предлагаем, правильно? 4162 59 59 09 78. Итак, мы звоним в Дюмари. Добрый день, а будьте добры, подскажите, пожалуйста, у вас там мужчина какой-то есть, он директор, по-моему, как его зовут? У вас директор, мужчина, как его зовут? Просто не помните, звонил. Это Владимир Александрович, там был уже разговор. У вас фамилия Александр, просто назовите, пожалуйста. Георгий, как отчество? Жураевич. А, Жураевич. А, вот, понял. А сколько он на месте сейчас? Не знаю. Возможно, переключить на него или еще как-то, как он позвонит вообще? Как вас не представите? Владимир, можно сказать, Владимир. Владимир, это понятно. Можно сказать, Владимир Александрович, это там компания БИМ, там уже созванивался, по-моему, коллеги, или как-то контакты передавали, но дело не в этом. Нужно переговорить по мероприятию 15 числа. Давайте. Ну, так, вот мы узнали, его зовут Георгий Жураевич. Теперь мы будем сейчас продавать. Посмотрим, что вы тут есть. Георгий Жураевич. Добрый день. Меня зовут Владимир, мы с вами не знакомы, я из Академии ВИМ. Звоним по такому достаточно неординарному вопросу. Удобно говорить вам сейчас? Говорите. Ага. Дело в том, что 15 и 16 июня в Благовещенске состоятся два мероприятия. Это два тренинга. Продажи по движению в соцсетях и драйв-лидерства. Московский тренер мы привозим. Московский тренер приезжает, Владимир Якуба. И я там по этому поводу двумя вопросами. Слышали, может быть? Я буквально сегодня прилетел. Ага, понял. И очень долго вас. Ага, понял. То есть вы просто еще не в курсе. Понял, ясно. Как вы лучше сделать? Давайте я запишу вашу электронку, отправлю, и пусть сейчас по телефону проговорите. Продиктуйте электронку. Давайте по телефону. Ага. Да, два мероприятия. Одно для руководителей, собственников первых лиц. Называется драйв-лидерство. Ведет, сразу скажу, это ведет тренер из Москвы, ему 33 года, он 12 лет в сфере подбора обучения персонала, лучший бизнес-тренер года в HR-сфере, но в Благовещенске он был уже раз 5, но это уже давненько не привозили, вот снова уже мероприятие будет происходить. Вот это мероприятие, если коротко говорить, плюс здесь же в драйв-лидерстве он проводит реалити-режим, то есть он прямо на тренинге решает вопросы, так в кавычках. То есть он показывает, каким образом не только достигать лидерства в коллективе, но еще решает сложные кейсы, прям берет трубку на тренинге и звонит, и договаривается с партнерами, клиентами, дистрибьюторами о какой-то сложной задаче участника. Ну, очень интересно будет. А вторая... Что еще?
Для того, чтобы принять участие, нужно просто заявить об этом. Мы отправим свой счет, и вы его оплатите, приходите на тренинг, участвуете. Или один день, или два. Давайте тогда говорить, вот за день, за два вы перезвоните, я вам скажу, потому что я немножко после операции не знаю, смогу или не смогу. Понял. Сегодня утром точно Понял. Хорошо, договорились. Скажите, а если я сейчас вашу помощницу переговорю, она сможет электронку записать, чтобы я по электронной почте отправил, вы выбрали, возможно, в последнее время? маленькими буквами. Пишу. По-английски. Диворд, да? Диворд. Диворд, 693, ага. Все. Собака. Mail.ru, да? Да. Собака mail.ru. Диворд 693, собака mail. Да. Собака mail.ru. Я вас понял. Спасибо вам за готовность говорить, и будем рады на семинаре вас, Георгий Жаевич. Тогда за пару дней, в середине недели, до мероприятия, мой коллега вас наберет, и все обсудим, а информацию отправим. Вам здоровья. Спасибо, до свидания. Всего доброго, до свидания. Вот у нас был пример диалога с Георгием Георгием. И вы видели, о чем мы с ним договорились. Итак, как классический клиент, вообще есть три варианта. Первое, идите далеко, таких вариантов должно быть не более 30. Второе, я сомневаюсь, не знаю. И третье, скорее дальше нет. Вот он ближе к, он говорит, я сомневаюсь, не знаю, и скорее дальше нет. Не то и не другое, но близко между этими материями. Вы слышали, что он, мужчина после операции, тут этически вообще ни о чем не настаивать, только очень деликатно и аккуратно. Вы слышали, мы договорились с ним о том, что мы созвонимся за несколько дней. Если клиент просит это сделать, то никогда не упорствуйте, не говорите, а все-таки, а давайте-ка, это выйдет в негатив. Поэтому за несколько дней вы максимум можете договориться не за несколько, а просто сказать в середине недели, то, что мы сделали сейчас. В реальности ему, уважаемый участник Обухов, позвонить в среду 10 июня и проговорить с ним, скажет, что мой помощник Володя звонил вам по поводу бизнес-тренера Владимира Якуба, ну и так далее, так далее. Что еще необходимо обязательно получать, когда вы ведете переговоры с клиентом? Как бы разговор не завершался, не продолжался, берите e-mail. При этом, для того, чтобы это было делать легче, сразу произносите «пишу ваш e-mail». Вот именно эту фразу «пишу ваш e-mail». Не «а можно ли вашу электронную почту записать?» или «а разрешите я отправлю по электронной почте сообщение?» Потому что в этих случаях у того человека, который электронный костопровод, возникают варианты «можно или нельзя». А если вы говорите «пишу ваш e-mail», мне это много раз звучало, то все без вариантов попались «пишу ваш e-mail», ну пишите. Точнее, диктуйте. Немного по тексту. Кстати, в Росбанке нам что нужно узнать? Я так и не совсем понял от уважаемой участницы. Вот узнать ЛПР, предложить обучение для отдела продаж. Ага, все понял, хорошо. А какое обучение? И в каком городе? 842. Ага. Итак, немного теперь по тексту. Что нужно говорить? Когда вы звоните кому-либо, то нужно прежде всего произносить следующие фразы. Георгий, добрый день. Пауза. Добрый день. Давайте я буду вам писать сейчас. Георгий, добрый день. Вам отвечает добрый день. Меня зовут Владимир. Желательно фамилию. В данном случае я, конечно же, не говорю фамилию. Меня зовут Владимир Якуба. Я звоню вам по достаточно неординарному вопросу. Удобно вам говорить сейчас? Там говорят, например, да, удобно. Дело в том, что вы достаточно удобно говорите, да.
Я работаю, я хотел бы с вами обсудить с вами вопрос. Я хочу сейчас полностью передать разговором к Георгию. Одинаковых текстов обычно не бывает, но стержень на 70% один и тот же. Я хотел бы обсудить с вами вопрос двух мероприятий. 15 и 16 июня. Это тренинги Владимира Якуба. Слышали о нем? Как можно чаще задавать короткие вопросы, чтобы диалог настраивался. Он говорит, например, там, нет, не слышал. Или да, слышал, не имеет значения. Все равно ваша следующая фраза будет примерно одинаковая. Тогда поясню подробнее. 15 июня будет проведен тренинг «Драйв лидерства». Коллеги, я не помню там точную дату, вам виднее. 16 июня продажи и бренд в соцсетях. Как думаете, насколько подобные мероприятия могут представлять интерес для вас? Не нужно, коллеги, впаривать клиенту всю информацию. Заметьте, я стал рассказывать о Владимире Якубе тогда, когда у нас уже хоть какой-то диалог произошел, и когда Георгий сказал, ну, говорите, давайте сейчас. Потом я пытался при этом, чувствуя голос клиента, уточнить у него заранее электронную почту, для того, чтобы он ее продиктовал. У него возникло ощущение, что все уже диалог завершается, если бы он был не совсем готовым клиентом к разговору. И я все равно продолжил бы рассказывать о этом мероприятии и о тренинге. Ваша цель – это выстроить диалог. Как думаете, сколько мероприятий могут представить для вас интересно? Он говорит, там, да, не знаю. И тут вы уже рассказываете про мероприятие и про тренера. В данном случае, если говорить о продаже тренинга, то всего лишь две вещи. Это тренер, и второе – это мероприятие. Сама тема. И то, и другое нужно продавать. При этом, как мы видим, примерно соотношение 55 на 45. Личность тренера более важна, чем суть самого тренера. Ну, просто уже так в процессе это получается. А теперь мы попробуем еще для примера сделать звонок в компанию Росбанк и переговорить с лицом, принимающим решение по тренингу во Владивостоке. Он пишет неправильно набран номер. Еще раз наберу 8 4 2 3 2 3 2 0 2 2 3 пятерки. Звоним в Росбанк, никого там не знаем. Мы хотели предложить тренинг реалити продажи 18 июня во Владивостоке. Для этого в интернете я посмотрю, есть ли какие-то имена по компании Росбанк во Владивостоке. Добрый день, меня Владимир зовут. Скажите, пожалуйста, а у Сергея Калитина как отчество? У Калитина Сергея как отчество? В каком городе работает? Во Владивостоке. Я в Владивосток попал или я сказал, что в Сочи попал? Все понял. У него телефон Владивостока. У них какой там телефон офиса? Вот есть 499-308, правильно? Я вот сейчас видел данный офис, скажите, какой специалист вас интересует? На департамент персонала переключить тогда, пожалуйста. Еще раз, кем? Департамент персонала, я не помню точно имя. Вы клиентом вас являетесь? Да нет. Мне нужно позвонить по местному телефону, я поэтому вас уточняю, какой там местный телефон. По-моему, 499-308, правильно? Я вас могу соединить с данным офисом, скажите, пожалуйста, с кем именно вас соединить? Да следуйте секретарем, мы уже сами решим. Можете секретарем соединить? С какого источника вы узнали о нашем? Мы с Росбанком планируем работать, поэтому мне нужно соединиться с Владивостокским офисом. Вы можете это сделать или нет? Или я буду набирать другой номер, местный телефон. Но вы не мучайте меня, пожалуйста. Скажите,
банка вы планируете обслуживаться как физическое или юридическое лицо? Как юридическое. Вас интересует открытие расчетного счета? Ну вот вы можете меня переключить? Я не очень понимаю. Вы задаете много вопросов, мы теряем сейчас время. Просто можете соединить? Мне необходимо уточнить, где именно вас соединить. Хорошо, давайте, хорошо, отвечаю на ваш вопрос. Кто он был? Вы планируете обслуживаться как юридическое лицо, что именно вы как открыть расчетный счет, либо что-то другое? Я хотел переговорить по поводу мероприятия, которое будет происходить 18 июня. Вы не отгадайте, когда меня переключить. Я просто говорю, на департамент персонала переключите меня, пожалуйста. У вас предложение к банку? Да, у нас предложение по мероприятию. Я сейчас продиктую адрес электронной почты, вам необходимо ваше предложение оставить на... Спасибо, хорошего дня. В таких случаях лучше всего звонить на местный телефон 842 32. Есть вариант соврать, я не для вебинара, этого не хочется, мне вообще этого не хочется делать. Соврать, что у нас расчетный счет открывается, еще что-то такое. Но это будет прям совсем некрасиво. Лучше всего 42 32. Лучше всего найти в интернете не телефон колл-центра. Это много усилий занимает. В данный момент по техническим причинам недоступен. А телефон отделения. Для этого я пишу Росбанк 4232, отделение банка. Отделение банка. Но если не получится с отделением банка, тогда я наберу снова и попрошу генерального директора меня переключить на помощника, и дальше я с помощником буду вести диалог. Сейчас мы друг другу набрали, мы набрали отделение банка. 228593. Для этого я написал вот такую фразу в Яндексе. Я вам продемонстрирую. Это они трубки не берут. Вот такую фразу в Яндексе. И у меня выскочили несколько телефонов. Телефонов 8. Ой, как много отделений. Росбанк. Я сейчас вижу всего 55 адресов. Это другой город. Коллеги, можете мне дать местный Владивостокский телефон отделения банка? Не звоните в 8800, занимает чуть больше времени. Можно проходить 8800, но это дольше, потому что вам нужно или выяснить чей-нибудь добавочный, или переключаться на любое имя человека, который есть в интернете. И то, и другое по времени затратно. Поэтому просто вбейте Росбанк отделение директора, дайте мне местный телефон именно на какое-нибудь отделение, пожалуйста. А то видите, трубки не берут по моим. У них же поздно уже, да? 17:30. Коллеги из Владивостока поздновато? Росбанку пишите. Компания Байкал. Не беру трубки. Вот я сделал здесь 2 звонка в конкретное отделение Росбанка. Не знаю, +7, по-моему, если я не ошибаюсь, по Владивостоку. +7 у нас, да? 8 4 2 3 2790303. Мы сейчас звоним по следующему номеру, а я все же жду телефона Росбанка, любого отделения, которое возьмет трубку. Какое-нибудь отделение Росбанка для того, чтобы можно было говорить, потому что колл-центры с колл-центрами получается дольше. В формате вебинара я не смогу это продемонстрировать. Итак, звоним Байкал. Звонит Байкал. Могли бы предложить тренинг по обучению по продажам директору группы компании Байкал. Алло, добрый день. Будьте добры, может, наш секретарь неверно записал, от вас человек звонил, представился, по-моему, директором по продажам. Как его зовут? Директор по продажам? Да, кто директор по продажам? Директор по продажам? Ну, у нас не главный там по продажам, начальник отдела там. Ведущий специалист, какой-то менеджер, я не знаю. Коммерческий директор. Смотрите, дело в том, что у нас еще отдел продаж не утвержден, он только формируется. Соединись тогда. Я не могу сказать, что... Тогда соединяйтесь, хорошо. Минуту. Угу. А что у вас за компания? У нас 4 лица, Владимир Александрович меня зовут, вы соедините отдел продаж. Мы уже переговорим. Минутку. Я думаю, это подождем. Давайте. Не, вы меня просто видите, когда он продаж, и все.
А я не совсем понял, вы, уважаемый участник Логачева, продать тренинг нашему директору? То есть я должен вашему директору продать? А вы там работаете кем? Вы же с директором говорили об этом, напишите мне какую-то информацию. Вот ждем. Видимо, это какая-то небольшая компания. То есть вы сотрудник Байкал. Группа компаний Байкал. Вот на кого-то меня сейчас переключают, вы слышите? А какой это город? Группа компаний Байкал. 423. Владивосток, наверное. Наверное, Владивосток, я думаю. Да, Владивосток. Телефонной станции. Если вместо обычного телефонного аппарата вы используете программу, вы можете пользоваться теми же командами набора номера, ответа на вызов, окончания вызова, как и на обычном телефоне. Я не понял, что происходит. Но, по-моему, нас куда-то соединили не совсем туда. Коллеги, я еще раз, меня переключили, у нас произошло что-то не то. Я еще раз попробую набрать. А теперь они трубки не берут. Итак, звоню теперь в Росбанк. Вот. Если не берут трубку или соединяют и происходят вот такие звуки, нужно, значит, звонить снова, но не в формате вебинара. Я звонил в отделение Росбанка, обращался к Росбанку, 32 65 04 и 16, это будет у нас заключительный звонок, вне зависимости от его результата. Я жду, коллеги, от вас вопросов. Пожалуйста, пишите в чат вопросы, и мы будем их разбирать за оставшееся время ведения вебинара. Итак, мы звоним в Росбанк. Наша задача, давайте мы ее напомним задачу, узнать, коллеги, напомните мне задачу по Росбанку, здесь много переписки, узнать, наверное, директора по персоналу. Вот что такое, не беру трубки в Росбанке. Наверное, уже поздновато. Я думаю, что банк, в всяком случае, его офисная часть может работать до 6 часов. И по этой причине будет сложнее дозвониться. Не беру трубку, я еще раз набираю. Я еще раз набираю Байкал 0303. Еще раз набираю Байкал. Компания Байкал. Пожалуйста, добавьте номер нужного вам специалиста и дождитесь ответа секретаря. Еще раз набираю Байкал для того, чтобы добиться какого-то результата. Коллеги, ничего не могу поделать. По регламенту нашего вебинара мы переходим ко второй части, это ответ на ваши вопросы. Да, я вижу еще несколько сообщений, но вот тогда уже на открытом тренинге, который будет проходить в Благовещенске 15-16 июня, в Хабаровске 17 июня и 18 июня во Владивостоке, если мы говорим именно о Дальнем Востоке. Очень приятно, уважаемый участник Обухов, что вы пишете, что вы только что продали 2 билета по горячим следам. Здорово. А куда вы позвонили? Это вы Георгий? До Георгия дозвонились? Он же после операции, не нужно человека мучить. Вы не нужно скорее дозвонить. Я в завершение, пока вы свои вопросы сформулируете, скажу вам, что есть 2 основные стратегии переговоров с клиентами. И несколько разветвлений, о чем я буду говорить в тренингах, которые связаны с продажами.
Ну и немного я об этом говорю в драйв-лидерстве, в блоке, когда я разобраю вопрос, каким образом решать сложные задачи. Итак, первая стратегия, когда вы знаете только одно имя, это вы говорите как Георгий сегодня. Вы звоните, ведете с ним разговор по тому тексту, который я вам озвучил. Вторая стратегия – это ведение со ссылкой на второе вышестоящее лицо. Ну, например, вы узнали два имени. Как мы это сделали в случае с первой нашей компанией, когда мы звонили. Помните, мы узнали три имени. Директора по персоналу, помощника и еще женщину, которая работала раньше, девушку. Соответственно, лучше всего говорить не с директором, а с человеком чуть ниже и произносить такую фразу. И давайте представим, что Ольга это человек ниже, Светлана это директор. Ольга ниже, Светлана директор. Соответственно, мы звоним и говорим: Ольга, добрый день, меня зовут Владимир Якуба, я звоню по достаточно неординарному вопросу. Удобно ли говорить вам сейчас? Да, удобно. Дело в том, что запомните, мне порекомендовали связаться или с вами, или со Светланой. Правильно ли я понимаю, что именно вы решаете вопросы делегирования сотрудников на ключевые мероприятия по тренингам, семинарам с известными московскими тренерами в Благовещенске, Владивостоке, Хабаровске, Нижнем-Сахалинске, любой город. И она говорит: ну да, и расправляет плечи. По той причине, что только что было названо имя ее вышестоящего руководителя, и таким образом она понимает, что говорят больше с ней. И, наверное, говорит человек, который более-менее уважаемый. Во всяком случае, не самый простой специалист по продажам, а, наверное, человек, который как-то в структуре нашей разбирается, что-то знает. А может быть, даже он с самой Светланой уже разговаривал. И то, и другое довольно полезно для ситуации правильного, корректного надевания погонов. И именно по этой причине я настоятельно вам рекомендую озвучивать вот такую вариацию из двух имен. Я буду ждать ваших вопросов. Вижу, что на семинаре я разжевал довольно подробно блоки реалити продаж. И еще раз символизирую, что есть два блока, двухшаговая модель. Первый блок – это переговоры с секретарем, второй блок – это переговоры с клиентом. Ни первый, ни второй путать нельзя. В первом запрещается озвучивать название вашей компании и озвучивать цель, полную цель, частично можно, полную цель вашего звонка. Потому что, как стоит девушка на 8800, вас могут послать. Извините за переносный смысл этих слов. И второй вариант, точнее вторая стадия, это переговор с клиентом. Максимальная открытость, искренность, или две вариации, или же неординарность, постоянное задавание вопросов и таким образом выход на самого клиента. Если коротко сформулировать правила, то для секретарей рекомендуем 2 правила, для клиентов 3. 2 правила для клиентов, для секретарей. Первое, не давать возможность секретарю думать. И второе, постоянно задавать вопросы. И 3 правила для клиента, для переговоров с клиентом. Первое, покороче фразы, не нужно много говорить. Ваша фраза не должна содержать больше, чем 8 секунд монолога. Только 8, больше нельзя. 8. Итак, первое, короткие вопросы. Второе, желательно узнавайте имена для ссылок, если получается. И, наконец, третье, обязательно, даже если вам отказывают, сразу пишу вашу электронку. Записывайте, тогда у вас есть моральное право позвонить второй раз. Если вы не нашли повод, а это и есть второй повод, записать электронку, то тогда вы, когда второй раз позвоните, это будет просто такой назойливый метод продолжения диалога. Уважаемая учительница Михайлова, Татьяна, наверное, задает вопрос, как выйти на руководителя компании. В принципе, традиционно в данных говорят, что нам перезвонят, использовали все приемы, естественно, телефон, который у нас есть. Мы только что мы вам проговорили, как выйти с секретарем переговорить, и как минимум одна легенда. Адрес индекс, добрый день, ваш адрес, дальше индекс,
И после этого скажите, как фамилия инициала вашего директора. Еще раз озвучу, есть 9 стратегий. В моей книге по охоте на клиента эти стратегии отражены. А на тренинге я озвучиваю основные 3, которых вот так вот достаточно, чтобы получить информацию по практически любому руководителю. Дорогие участники, я благодарю вас за участие в этом вебинаре. Еще раз озвучу, какие мероприятия будут проходить в дальнейшем. 5 июня я буду в Ереване, 15 и 16 город Благовещенск с темами продажи брендов в сетях и драйв-лидерства. 17 это Хабаровск, походу такая же тема. 18 число реалити продажи охоты на клиентов вживую. Это будет происходить во Владивостоке. Татьяна Кулева, наверное, сейчас в чате мы видим, и это главный организатор мероприятия во Владивостоке. Я буду точно так же брать ссылку мобильного телефона во всех городах, особенно там, где будет реалити продажи, потому что моя задача научить вас продавать лучше, даже не умеете, скорее всего, лучше на порядок. Таким образом, чтобы не только я для вас оказался человеком, обладающим некой компетенцией, но я вас смог научить прямо на тренинге звонить, продавать, проходить секретарей, и поверьте, у вас все будет получаться. А если не будет получаться, мы не закончим тренинг, будем сидеть до 9 вечера, а можем до 12. Я вам обещаю. Но такого обычно не бывает, потому что к концу тренинга вся техника четко устраивается по цепочке. 23-го я буду в Самаре, 25-26-го в Ханты-Мансийске. Но основная часть участников, которым я хотел озвучить информацию о ближайших тренингах, это один из моих самых любимых регионов, это большой-большой Дальний Восток. Буду очень рад видеть вас на мероприятиях. Татьяна Конева, директор Центра ключевых технологий. Это организатор тренинга реалити продажи 18 июня во Владивостоке. Именно Татьяна выступила главным инициатором текущего вебинара. Татьяна, спасибо вам. Уверен, скажут многие участники, потому что если бы не вы, этого вебинара небольшого в таком коротком формате не состоялось бы. Дорогие друзья, еще раз благодарю вас за участие. В конце пишу свой сайт. Заходите и смотрите больше информации обо мне, а также 2 ссылки на социальные сети ВКонтакте и Facebook. Добавляйтесь подписчики и друзья. Мы вместе с организаторами будем рады видеть вас на моих тренингах. Будет очень интересно. Я готов к реальной борьбе за клиента. До встречи, увидимся. Все.